Здравствуйте. Недавно с сайта Gearbest получил вот такой разветвитель, переходник на 6 розеток фирмы Xiaomi. Красиво упакован в пакетике такого типа. Резиночки снимаем. Так, ну вот на 6 розеток. На 6 розеток. Это розетка управляемая с Wi-Fi. Ну, единственная проблема для нас — это вот такая китайская вилочка. Но эта проблема решаема либо через переходничок, либо через замену вот такую вот вилку. Просто переподключить, и можно подключать к нашим розеткам. Все, спасибо, отличная вещь.